Протоколы безопасности, о которых напоминает нам Владимир Зеленский, они не работают. Ну, пример скажу, там знакомый дом, они на 21 этаже живут. Приходит смс в 6 утра. Он, ну, он пытался реализовать, там, добежать хотя бы на первый этаж по два. Ну, добегаешь только до штанов, и все, и она начинает лететь, прилетать. После оповещения прилеты идут где-то примерно через минуты полторы-две. Это он просто говорит так, чтобы у него на сов... ну совесть его была чиста. Это как молитва, типа, и все. Случайно мне вывалился Светан, вот этот роман Светан, прогнозист. До сих пор у него берут интервью. И еще там читал э, постер на Альфе у Фрид... Фельдмана, что все прогнозы Арестовича сбиваются. Арестович вообще все наоборот говорил. Арестович говорит наоборот, а потом по ситуации начинает выкручиваться. Это стиль Арестовича. У Светана тоже начал, думаю, послушаем. минуту, давно не слушал, года два. Правильный был заход в Курскую область и сразу выключил. Господин Светан, объясните, что они на границе Днепропетровской уже? Теплинский, Сырского, на Кукане, на раз, два, три. Мы зашли в эти кучугуры курские, никому не нужные, не решая никаких вопросов вообще. И Теплинский ударил нам на Липсах, создав напряжение, мы туда большую группировку перебросили, резерву, и ударил туда, куда ему надо. Он идет в сторону Днепра, и все. И вы это остановить не можете. Почему больше все делаете неправильно сырски? Нету минирования. У меня утром было общение спал с Павлом Себасановичем. Что нужно делать? А для начала нужно СП минировать. Вокруг каждого СП должно стоять 250-300 мин. Пока начинаются бои на этом СП, у них есть месяца два обустроить его. СП, окопы все в СП должны быть заминированы. Это технология 1943 года. На таких минных <связать> СП будет оставаться до 2-3 отделения россиян. Да. И они будут просто ссать идти. Зачем экспериментировать, если ты 2 метра прошел, ты подорвался. Мы это вообще не делаем. У нас одна маленькая фирма делает мины против пехоты. Для сил специальных операций и гурмо. Почему это они масштабируются, я не понимаю. Все кинулись на FPV, это хорошая тема FPV. Но если мы будем игнорировать минирование ЛБС руками, постановку, как град стреляет реактивно, постановку минного поля автоматическую в узких местах, мы эту войну проиграем. До реки Днепр это однозначно. Сырские это вообще не делают. Ну, у нас 220-е мины должны выпускаться кластерные. Как и с кластерным подрывом, так и с кластерным минированием. Точно такие должны у нас выпускаться 155-й выстрел. Мы этого не делаем. То, что масштабировать начали операторов дронов, это супер. Но у нас катастрофа с инженерными войсками. Полная. Все. Вы их не остановите, вы их задолбите, если, ну, выковыривать. Их там 140 миллионов. Очередную партию 50 тысяч самоубийц они находят на месяц. Вы их убиваете, но все равно они какое-то пятно выгрызают. Не минируйте. Дроны это мега. Но такой игнор, который идет по противопехотным минам, это просто это дичь. Да ладно бы, э, мы бы закидывали Сырскому ракету, которую делал, сделал Айлон Маск. Ну, ее умом тяжело понять, как они ее делают, это SpaceX. Ну и мы говорим о технологии 1943 года, еще Сырский не родился. Тератива 100 грамм, взрыватель и коробка, раньше ставили деревянные. И насыпь туда еще гвоздей чуть-чуть. Все. Вот я утром делал репост ролика. Россияне ехали на баги. Взорвалась противопехотная мина. Они наехали колесом. Уже один боец 300 не идет. Ехало 7 человек. Отделение практически. И потом они наезжают на, там, на, ну, на комбинированную, не ТМ, а что-то полегче. И еще 2 человека минус. Из семи человек два минус и минус баги. Не надо ничего выдумывать. <coughs> у нас вчера показывали СП, интервью брал э, Бутусов. Два, один 56 лет, другой 57. Поживые деды, во рту зубов нет, два смертника. Вот это у нас Рэмбэн на СП. Вчера смотрел <coughs> перестрелку где-то ну, на Волыне пришли газовое хозяйство от, от, отрезать газовую трубу мужику. Он начал стрелять вверх с ружья. С этими газовщиками пришло э, 10 полицейских. Все пацаны такие, лет 25, мышцы, 80 раз за спину подтягиваются на турнике, кроссфитовцы. Они ходят по Волыне. А на СП сидит у нас два порядочных человека. Один в очках, очкарик уже, другого зубов не отварту. Героя. 56 и 57 лет. А на любом пропускном пункте стоит по 12 автоматчиков. У нас масса этих чопов бегают двухметровые амбали. У нас эти муниципальные варты по Украине. У нас тут муниципальные варты, ну, армия целая, Квантунская. Все хотят кого-то споймать и туда отвезти, но сами не.